Помедленнее. Давай я. Нет. Отвори брокколи. Такая неуклюжая. Не пролилась. Бабушка, ты встала? Что будем есть утром? Бобовую муку и баодзи. Нехорошо не звать других во дворик. Что, не терпится? Пойми ситуацию. Оставь свои иллюзии. Бабушка, что значит «пойми ситуацию и оставь свои иллюзии»? Яо сказал мне это вчера. Бабушка, ты еще не умылась? Умойся. Я умылась. Почему тогда выделение в глазах? Это у тебя выделение в глазах. Когда он был маленьким, то ел их. Бабушка, прошу тебя, спасите меня. Ладно, ладно. Иди. Оставлю вас. Ну Хорошо. же, иди. Один латте и апельсиновый сок. Лаваш с белым грибом. Трюфель. Хорошо, минутку. Спасибо. Как насчет этого? Серьезно, расстройство желудка. Не стоило пить холодный чай. Может, вернешься и отдохнешь? Сегодня не так много людей, я справлюсь. Ничего. От горячей воды станет лучше. Сеучу нет, я помогу. Так трогательно. Тогда отдохни, принесу горячей воды. Спасибо. Кстати, Хундоу, Сяочунь продолжает знакомить девушек с председателем Се. С какими девушками? В городе открылся новый ресторан. Хозяйка – женщина с вьющимися волосами. Напоминает гонконгских звезд 80-х. Вьющиеся волосы. Как Ван Цзюсянь? Ага, такая модная и красивая. Но председатель Си отказал. Отказал. Хундоу, каким был твой бывший парень? Красивый? Типа красавчик, высокий. Сестра говорила, он слепо любил меня. Почему вы расстались? Виделись редко, чувства угасли. Как же вы были заняты, что не могли встретиться друг с другом? Мы далеко жили. Я на восточной линии, он на западной. Долго ехать на метро, чтобы увидеться. Сестра сказала, не выйдет любить на расстоянии. Твоя сестра – главный эксперт по обливанию холодной водой. Цзя Бао Юй родился с нефритом во рту. А моя сестра с лезвием. Когда вернусь в Шанхай, нужно попасть в компанию твоей сестры и посмотреть, как она выглядит. Я ослеплена. Все похожи на мою сестру. Она? Немного. Может, темперамент дамы правда схож? Мама! Думаю, та тетя похожа на мою тетю. Ты закончила? Да, я выиграла. Отлично. Иди и узнай, твоя ли это тетя. Тетя! Линдан? Линдан!
Тетя! Почему ты здесь, Линдан? Мама, это правда моя тетя? Пополнела. Загорела. Умеешь здороваться. Спасибо за похвалу. Зачем внезапно нагрянула? Хотела удивить тебя? Нужно было сказать. Я послала бы кого-то встретить. Не надо, в гостевом доме есть трансфер. Гостевой дом в городе? Перестанешь играть? Я работаю, не играю. Почти готова. Пришли мне через полчаса, хорошо? Официантка. Кофе холодный. Официантка. Неплохо. Серьезно относишься к волонтерству. Когда вернешься? Отпуск еще не закончился. Честность – основа всех добродетелей. Я звонила в твой отель. Сказали, ты уволилась. Как смеешь лгать родителям про 3 месяца отпуска? Я знала, что у тебя проблемы. Боюсь, если они узнают, будут волноваться. Я скажу, когда вернусь. Зачем уволилась? Не хотела там работать. А где хочешь работать? Где ты еще? Будь я запчастью, меня пришлось бы починить. Ты отдохнула? Починила себя? Какой твой план? Я в порядке. Если спрашиваешь, то хочешь вернуть меня к работе. Ты как босс, узнающий о планах на следующий квартал. Разозлилась из-за этого вопроса? Я не злюсь. Ладно, молчу. Тетя, хочешь? Нет, спасибо. Пойдем съедим с тобой вкусного тушеного цыпленка, хорошо? Я не хочу курицу. Ладно. Вечером у меня важная видеоконференция. Займет много времени. Не смогу поужинать с вами. Возьми ее с собой. Хорошо. Я отвезу ее поужинать и привезу обратно. Нет, пусть останется у тебя. Вот ее багаж. У меня? Рада? Хочу остаться у тебя, хочу уснуть с тетей. Эти дни останешься у тети. Наконец нашла помощницу с ребенком. Если о племяннице не заботишься, о ком тебе еще заботиться? Хорошо. Линдан, слушай тетю, не поднимай шум. Не корми ее, чем попало, ясно? Прошу. Понятно. Хорошо. Мама уходит. Пока, мама. Пока. Твоя младшая сестра фотографирует нас, а мобильный разрывается. Предупреждаю, не говори обо мне плохо, иначе будут серьезные последствия. Пока. Сестра Хундоу внезапно приехала со своей дочерью. Хундоу в опасности. Легендарная Сюй Хунми, такая властная. Мой типаж. Мечтай дальше. Она любит чай с молоком? Чем вы заняты, господин Ма? На встрече. Кто хочет увидеть собаку? Нет. Что за девушка по имени Хуан? Кто пригласил Хуан в эту группу? Приветик, успешно пробралась сюда. Чем занимается сестра Хундоу? Она снабдит нас какими-то ресурсами? Точно, какие ресурсы она может предложить? Кто-то вышвырнет этого бизнесмена. Седжи Яо. Что хочешь на ужин? Маодоли. Маодоли? Что это? Маодоли. Маодоли. Хочешь съесть маодоли?
Нельзя назвать это едой. Кислые сладости не пробовала? Нет. Вот, попробуй. Зачем приехала твоя сестра? Кто знает, что это с ней? Она в курсе, что я уволилась? Хочет, чтобы я работала в Шанхае? А где ты хочешь работать? В Пекине. Уже решила? Я живу в Пекине больше 10 лет. Воздух Шанхая и еда. Придется адаптироваться. Не лучше ли в Пекине? Тогда какой жизни ты хочешь? Методом исключения отсеиваю нежелательное. Хороший метод. Когда я был в Пекине, мне нравилось ездить в Хуайжоу. Уживаясь с лошадьми вдали от построек, проще успокоиться. Ни с кем не встречался? Свиданий не было, окончив школу, не было девушки. Почему? В моем отделе было больше мужчин, а женщины либо замужем, либо не одиноки. Нет, я имею в виду, почему у тебя не было девушки после выпуска? Ну, та девушка уехала в Шэньчжэнь. А мой план состоял в том, чтобы несколько лет поработать, экономить, набраться опыта и вернуться домой. Даже если я нравился девушкам, услышав мои планы на жизнь, они теряли интерес. А когда ты была влюблена в последний раз? Пять или 6 лет назад. Неужели с тех пор не было ухаживаний? Коллеги или клиенты. Проблемно. Ты не встретила того, кто тебе понравится? У тебя высокие стандарты? Нет. Главное, чтобы нравился. А как насчет денег, машины, дома, семьи, экономических условий? Лучше, если они есть. Если нет, не страшно. Главное — стремление. Труднее найти кого-то без особых требований. Правда? Куда хочешь отвезти свою сестру и Линдан завтра? Линдан, где ты хочешь поиграть? Хочу увидеть пони. Пони? Дядя тоже был там. Помог же ребенку появиться на свет. Хорошо, завтра отвезу тебя посмотреть на него. Ты не занят? Твоя сестра приехала с дочкой. Думаю, на машине удобнее. Буду водителем и проводником. Разве у тебя не назначена встреча с хозяином книжного магазина? На самом деле все улажено, но я не знаю, когда они приедут. Не волнуйся, я свободен. Хорошо. Посмотрим на лошадей. Мы приехали, подходи. Мама! Сестра, это Седжи Яо. Мы зовем его председатель Се. Я знаю. Председатель Се тот самый искатель брака. Привет, Хунми. Привет. Зови меня просто Седжи Яо. Про брак была шутка. Извини, что беспокою. Нисколько. Кстати, есть предложение по маршрутам деревни. Садитесь. Залезай. Как ты? Вчера плохо спала? Так себе. Ужасная звукоизоляция. Повсюду комары и летающие насекомые. И постельное белье слишком грубое, неудобное. Здесь лучший гостевой дом. Приемлемый. Хунми, есть места, куда ты хочешь поехать? Есть ли поблизости фермы? Расскажи, Линдан, про урожай. А еще я хочу собрать сливы. Хорошо. Какие овощи на ферме твоего друга? В основном тыква, огурец, помидор. Давайте пообедаем там. Обслуживают по 2 столика в день. Нужно узнать заранее, зарезервировать. Тогда узнай.
Их жареная говядина, запеченная для пиццы, очень вкусная. Ладно, спрошу. Мама, это лук-порей? Это пшеница. Что такое пшеница? Пшеница – это булочка, приготовленная бабушкой на пару. Сюй Хунми, может, хватит учить наобум? Это рис. Разве не пшеница? Нет, здесь производят только пшеницу, кукурузу и клейкую кукурузу. Правда, вкусно. Линдан, посмотри, что там. Розовое поле. Роза! Роза выглядит некрасиво. Сестра, это настоящая съедобная роза. Ту, что мы видели в цветочном магазине, это китайская роза. Китайская роза. Я помню розу, которая росла в бабушкином доме. Ты сорвала ее, а потом тебя избили, верно? Ту, что я сорвала, была роза в доме дяди. Цветок, растущий в бабушкином доме, назывался олеандр. Правда? Помню, это была китайская роза. Это лимонная мята. Понюхай. Классный аромат. На вкус как мята. Что это? А это розовая герань. Понюхай. Пахнет розами. Понюхай. Это розмарин. Плохой запах. Ладно, откажемся от розмарина. Используем другие травы для настоек. Мама! 旅途一步星辰，一步彩虹， Все нормально, поищем еще. Осторожно. 相拥。时间起初有微风，起初藏着心动，填谁的梦？在 Такая ледяная. Ледяная? Давай, возьми, отнеси маме. И это. 在告别。Sometimes I need a beautiful smile. Although the seasons go by， 如少年时热爱。Sometimes I fall in love. Make a little wish and pray， 或许也能事与愿随。Куда смотришь? Глянь на Сюй Хунми, как дурочка. Говорю тебе, я не знаю. В любом случае, сделай это ради меня. Твоя сестра непроста. Все равно работает, играя с дочкой. Не знаю, что она здесь делает. Волнуется за тебя, поэтому и приехала. Ты ее не знаешь. Она приехала не из-за волнения обо мне. Приехала лишь читать мне нотации. Вот как ты думаешь? Поясню тебе, мы выросли вместе. Я лучше всех знаю, кто такая Сюй Хунми. Она с детства энергична в ходьбе. Не оборачивается. Всегда приходилось бежать за ней. Не могла идти в ногу, я медлительная. Но вы, правда, как сестры. Как правило, в семье, если два ребенка, то и характеры дополняют друг друга. Если один ребенок жесткий, другой будет мягким. Если один оживленный, другой будет тихим. Одна не волнуется, другая наоборот. Я так, кто волнуется. Насчет чего волнуешься? Неважно, кого бы из них ты предпочел. Будь это мои дети, конечно, я любил бы обоих. Я серьезно. Если ребенок избавляет родителей от заботы и во всем выдающийся, он благословение. Но если ребенок беспокоен, это тоже нормально. И если не нужны заботы, зачем тебе дети? Детей труднее всего воспитывать. Суть человека в амбивалентности и двойных стандартах, верно? То, что узнаешь из книг, что говоришь и что делаешь, это разные вещи. Мы просто учимся быть честным и справедливым. Но на самом деле, как бы красиво ты ни говорил,
Предпочтешь то, что соответствует твоим вкусам и эстетике. Верно? Конечно. Мы могли бы мыслить рациональнее. Кому не нравится красивый и превосходный человек с хорошим характером? Слышала о тех, чьи критерии выбора партнера найти того, кто мало зарабатывает и много работает, кто занят, ни с кем не разговаривает, упрямо не желает изменить себе. Это я. Какая низкая самооценка. В моих глазах ты красивая, добрая и с приятным характером. Ты тоже. Не утешай меня так. Это правда. Поиграем? Как говорится, пока мы здесь, будь счастлива. Хорошо. Счастлива. Я слушаю. Хорошо, пришли мне план вечером. Хорошо. Твой телефон еще не разрядился? Нет. Но у меня есть пауэрбанк. Даже 2. Нужен? У меня 4/5 батареи. Ощущаешь безработицу? Тетя! Собачка! Собачка. Это собачка босса, и ее зовут Питая. Хочешь поиграть? Нет, не трогай ее. Если тебя схватит и укусит собака, понадобится инъекция. Ты же не хочешь этого? И эта собака не прошла дегельминтизацию. У людей и собак разные бактерии. Ясно? Игнорируем эту старую ведьму. Поиграем с собачкой. Давай играть. Сфотографирую. Конми, Подожди. не волнуйся. Питая очень добрая. Как мне не волноваться? У тебя есть дети? У меня нет детей, но я была ребенком. Ты должна разрешить ей играть. И нечего бояться. Вот. Все хорошо. Ладно. Если укусит, ты в ответе. Все в порядке. Я сниму вас на видео. Смотрите сюда. Сюйхундоу, не разрешай ей лизать ее руку. Я помою чуть позже. Но вообще-то она грязная. Неудивительно, что Ми волнуется. Почему бы им не поиграть во что-то другое? Она такая же, как в детстве. Всегда любит пошалить. Ее поход к бабушке в детстве все равно, что отпускаешь тигра в гору. Она просто упрямая. Если не разрешишь, все равно сделает. За эти годы она сильно изменилась. Понятно, что она спокойнее. Зрелость заметна в 3 года. Она по-прежнему упрямо не слушает советы. Полна идей. Это ты хотела, чтобы она поехала в Шанхай? А ты этого разве не хотел? Я хотел, чтобы она осталась дома. Нет уж, спасибо. Она бы злила меня. Доу давно уволилась, но не рассказывает семье о планах. Почему бы тебе не спросить ее? А почему ты не спросишь? Не хочешь, вот и заставляешь меня, верно? Будь хорошим человеком. Разве это только моя дочь? Слушай, когда я говорю об этом, ты злишься. Я обсуждаю это с тобой. Не похоже на тон переговоров. Хорошо, босс. Как думаешь, что нам делать? Ничего. Она не хочет сообщать, мы ничего не знаем. Подождем, когда вернется. Она твоя дочь? Нет, своровала ее у входа в больницу. Видишь? Что? Я леплю пельмени, чтобы накормить свиней. Как думаешь, как долго Ми и Доу продержатся без ссор? Пару минут. Возьми, съешь.
Тетя, вытри мне рот. Нет, вытру после еды. Вкусно? Вкусно. 看夕阳之下远山的风景，无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛。 Господин Лю, я знаю, у вас много денег. Послушайте, мы заняты этим проектом. Я отвечаю за него, я всех подключила к вашему проекту. Мама, посмотри на пони. Хорошо, мама занята. 轻声唤起涟漪。等你流浪过 Что? Не будь такой несчастной. Линдан счастлива. Она использовала 2 павербанка. Это все, что у нее было. Посмотрим, как справится. У мамы 2 телефона. 云朵的倒影。 Все нормально, снимай пони. Смотри, какой милый. Верно? 脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。风吹起的时候，万里无云。 Джан, помощник господина Лю. Алло? Помощник Джан. Доброе утро. Что случилось? Хуан Синь-Синь. Хуан, что такое? А? Хорошо, скоро буду. Бабушка, я поеду в сельком на встречу с сельсоветом. Что случилось? Насчет книжного. Пока. Кабинет для переговоров. Почему они внезапно приехали? Деревня не организовывала уборку. Сказал, личная поездка господина Лю. Он везет семью в Лидзян и проезжал мимо. Приехали развлечься на пару дней, и он просил не беспокоить старейшин деревни. Это внезапная атака. Раньше говорили про команду, теперь привез семью. Как их встретить? Попросил не беспокоить старейшин деревни. Не принимай их от имени деревни. Секретарь прав. Прошлый прием, боюсь, бесполезно. Давайте провернем трюк. Устроим частный прием. Я, Сяо Хуан и еще один мой сотрудник. Куда бы они ни захотели, мы отвезем их. Что захотят увидеть, то и покажем. Согласен. Яо, рассчитываю на тебя. Хорошо. Хорошо, я помою голову и возьму одежду у госпожи Се. Разберемся с этим. Не стоит. Носи повседневную одежду, будь опрятной. Тогда не надену ту одежду. Это частная поездка, не подобает официально одеваться. Верно. Тогда помою голову. Я все подготовлю и организую. Идем. Звони, если что. Не волнуйтесь. Хорошо. Внезапная атака? Нет, сегодня я планировала отвезти Линдан с сестрой в древний город. Ничего. Пусть путешествуют сами. Хорошо, пока. Что такое? Сегодня приедет владелец книжного магазина Шаохуа. Он позвонил перед приездом. Почему все навалилось? Именно. Друзья, я уезжаю. Уезжаешь сейчас? Уезжаю. Куда едешь? В Пекин. Приму участие в концерте. Вы не видели в чате? Да, Майя все говорит о своей собаке. Да, Майи. Она уехала, но сейчас активнее, чем когда была здесь. Она не умолкает в чате. Поторопись. Хорошо. Я поехал. Привезу вам юйбины. Не забудь сам приехать. Пока. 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 Линдан, позавтракай, у тети сегодня задание. Они приехали.
Вы Сяо Хуан? Да. Здравствуйте. Помощник Джан? Малыш, осторожно. Позвольте представить, это господин Лю. Жена господина Лю, Цзин. Привет, Сяо Хуан. Здравствуйте. Это председатель, приехавший в деревню. Седжи Яо. Господин Лю, не надо звать меня господином, зови меня просто Лю. Хорошо, Лю. Это Сюй Хундоу, она наш волонтер. Люидзин, зовите меня просто Сюй. Холодный чай из магазина председателя Се, попробуйте. Возьмите. Спасибо. Спасибо. Все, не церемонься. В этот раз у нас поездка по личным делам. Тогда не будем о работе. Останемся лишь на день. Завтра поедем в Лидзян. Конечно, конечно. Приехала ваша семья, будьте нашими гостями. Отведайте деликатесов. Извините за беспокойство. Нет, мы очень рады, что вы приехали. В багажнике есть коляска? Да, вот. Хорошо. Спасибо. Спасибо. Прошу. Я отвезу вас в гостевой дом, а потом посетим древний город. Хорошо. Этот город находится в 1 километре от нашей деревни. Туристы просто ходят пешком до нашей деревни. Так близко? Да. В прошлом году дорогу снаружи отремонтировали и расширили. Раньше была одна линия. Два жнеца встретили сельскохозяйственный сезон и пересекли поле, чтобы проехать. Ваш дом так своеобразен. Повсюду следы времени. Да, это все старые дома. После реставрации по-прежнему сохраняет изначальный стиль. Сейчас все как было раньше. Почему вы приехали и стали волонтером? Я? Я здесь в отпуске, осталась на месяцы. Поскольку я здесь, я просто помогаю делать то, что умею. Нравится? Здесь хорошая погода. Днем облачно, ночью звезды. Межличностные отношения просты. Да, я чувствую то же самое. Приезжайте инвестировать сюда. Я всего лишь помощник, не начальник. Дорога неровная, осторожно, хорошо. Выглядит неплохо. Да. 星星当空，大把寄送，寄送满满，家比光光，比光漏漏，杂我所有，家呀嘛绿豆豆。绿豆香香，夹心酱酱，心酱辣辣，夹宝塔塔，宝塔高高，牛多摇摇，我的泡泡快。 Так, друзья издалека, тост за вас с чаем вместо вина. Спасибо. Спасибо. Ваше здоровье. Спасибо. Сяо Хуан. Отправленный рекламный ролик и правда привлекательный. Показывает вашу культуру. И за что же красивый. Да. Все актеры из нашего села. Если бы не увидел вас, решил, что вы пригласили профессионалов. Но когда мы встретили Сюй Хундоу и господина Се, я подумал, что вы настоящая пара. Нет. Это все для сюжета. Да. Сюй Хундоу просто путешествует. Как давно вы здесь? 2 месяца. Хорошо, вам нравится это место? Ей здесь нравится. У вас что, появился личный агент? Пусть она скажет, ладно? На самом деле, я приехала сюда, потому что это непопулярное место. В других местах слишком много людей, так тесно. При поиске в интернете казалось, что все места посещают. Верно? Сделанные фотографии похожи, так не хватало свежести. Да, в непопулярной деревне больше места. Сначала у меня не было больших надежд. Это место было непопулярно. Я задумалась о причине непопулярности. Приехав, я обнаружила, с точки зрения развития и планирования, по сравнению с другими развитыми популярными деревнями, это развивается медленно. Другие приобрели популярность. Это как с рестораном. Чем больше людей в очереди у входа, не больше ли людей готовы стоять в очереди? А новый ресторан? Нужна реклама. И фирменное блюдо, что можно преподнести на входе. Да, фирменное блюдо. Этот ресторан должен соответствовать блюдам. Рыбья голова с нарезанным перцем подходит ресторану Хунань. Отварная рыба подается в ресторане Сычуань. И так далее, верно? А вот и блюдо.
Освободите Вот. место. Рыба с папайей. Спасибо. Пожалуйста, угощайтесь. А еще рыба с папайей должна подаваться в ресторане Юньнань. Верно? Конечно. Давайте, Люидзин, попробуйте. Рыба с папайей не такая, как в других местах. Попробуйте. Хорошо. Красиво. Давайте. Хорошо. Другая поза. Хорошо. Наш главный офис в районе Сичан. Какой отель хотите поехать? Я не спешу. До возвращения в Пекин проведу время с родителями. Конечно. У меня также. Нет времени ездить домой. Сёй Хундоу. Иди сюда. Прошу прощения. Что такое? О чем вы говорили? Так разболтались? У него возникли проблемы. Он любопытный и разговорчивый. Просто болтали. А конкретнее? Когда я приехала, что мне здесь нравится? Что насчет народного творчества? Что ты делал раньше? Почему инвестируешь сюда? Как дела? Что интересного поблизости? Здесь много туристов? А господин Лю и его жена, что они сказали? Играют, фоткаются, ни о чем не расспрашивают. Неудивительно, что этот парень нацелился на тебя. Я думаю, что-то не так. В гостиничном бизнесе я встречала многих. Нет помощника, который говорил бы больше босса во время еды. Проверь его. Но я не знаю его полного имени. Добавил меня в Вичат. Он добавил тебя в Вичат? Книжный магазин Шаохуа Джан Мин Юй. Джан Мин Юй. В Байду, правда, есть Джан Мин Юй. Это он? Главный дизайнер книжного магазина Шаохуа. Что нам делать? Познай себя и своего врага, будь непобедимым в бою. Он обманывает тебя, и ты обмани его. Хорошо. Неважно, есть планы или нет, постарайся их реализовать. Удачи! Полагаюсь на тебя. Хорошо. Постараюсь. Выспись хорошенько и не думай ни о чем. Они уезжают завтра рано утром, мы сделали все, что нужно. Хватит думать, сил нет. Посмотрим завтра. Спасибо, что проводили до дома. Пока. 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 Будьте осторожны. Пойдем. Прости за сегодня. Ты должна была остаться сестрой. Ничего. Сопровождая я ее, она бы все говорила по телефону. Ты в порядке? Там яма. И правда яма. Do you ever feel alone, standing in the road, don't know where to go? In the air my memories flow, faces in a row, take a long way home. 听落雨掉进寂静的森林，看夕阳之
下远山的风景。无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛。世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起，悄然无声息。等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里。等有风的时候，把帆扬起。云朵的倒影，月色的缺影，漫天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。风吹起的时候，万里无云。鱼肚白升起，悄然